Всем привет! И настало время чего же? Это время моего брата. Показания обзоров! Да, всем привет, ребята! С вами я, Стив в Майнкрафте. Ай! Шпихайте. Кирилла, позови лучше. Позову обязательно. Да, всем привет, ребята! Сегодня мы показываем вам обзоры. Это будут обзоры на стирателей. Еще скрепышей. Ну, принеси моих скрепышей. У тебя 2 скрепыши. У нас 3 скрепыша. Это мало, конечно, но мы еще принесем. Давай их снимем. Давай. Я думаю, это что девочкам этот скрепыш всем понравится, девочкам. Вот это скрип, а это скрепыш баушника. А это? Сейчас умилитесь вы. Алекс! Чего? Да, Алекс? Чего? Да, Алекс, блядь. Алекс спит. А, Не буди мою жену. Ай, жену будет. Прощаю, человека-муравья. Уи! Пш! ай. Зато за мою жену будет. Ну, прости. Вот мой второй скрипыш. Это повторка, ребята. Вот такой, как у меня. Ну, это целее. Нет, он не целее. Ну, И есть вот это. этот тиратель, по названию его зовут. И, ребята, вы знаете, если туда написать Самый красивый стиратель. 2, это... Это... Угадайте. Угадывайте его имя. Железный человек. И Торм, его брат. Торм. Он сказал, я с ним не дружу. Это я с ним не дружу. А! Я тут самый главный. Я упал. Забрал подставку человека-муравья. Где моя печать? Печать, ты где моя? А вот она. Это печатка Таноса, ребята. Если знает кто-то. А, кстати, печатка... Таноса. Кстати, ко мне. Еще печать такая. Таноса. Рука. Покажи, покажи. И черная пантера. У черной пантеры, что вы подумаете? Ребята, Печатка если «Черная вы пантера». знаете старые акции Гарри Поттеры. Да, помните фигурки из Гарри Поттера? Моя самая любимая фигурка. Они тут развивают бардак на своем видео, а я должен убираться. Ребята, привет! Давайте породезаем Соню, чтобы она убиралась везде, дети. Сейчас прям. Да, сейчас. Напишите комментарии. Обязательно. Вот Тор. Кажется, у всех показала. Вот, кроме человека-муравья. А, ну да, и у него тоже. В общем, мы ложимся спадки, как вы догадываетесь, но у нас для вас есть второе видео. Да, второе видео это сюрприз, ребята. Это сюрприз, завтра это будет. Нет, это будет сегодня, конечно, но завтра будет Мега- обзор на мое утро. Я сразу, как только просыпаюсь, я беру телефон и включаю камеру на ютубе и снимаю для вас видосик. И меня возьми. Да, Ребята, конечно. Я видно вам. Ребята, я видно вам. Угу, она, ты видна им. Ну что ж, ребята, я надеюсь, вам это видео не наскучило. Ведь здесь сейчас будет небольшая подсказка на сегодняшнее видео второе. Завтра будет нам Катерина подарит Тирателей 2 второго и покажем вам. Моя мама, возможно, завтра перевезет вот таких вот еще одних скрепышей и стирателей. И завтра мы вам его покажем. И вы тиратка. увидите и Кирилла с утра, и меня. И Кирилла подниму вместе со мной.